Бисмилля, алхамдулилля, салату ассаламу аля расулилля, ва аля али ва асхаби ва ман валя амма ба'д. Следующая глава в Китабуль Буй'у называется Бабуль Хияр, то есть глава о хияре. Что такое хияр? Право на расторжение сделки, до того, как сделка является полностью заключенной. Что касается слова хияр, то это то, что в арабском языке известно как исму маздар, от глагола какого? Ихтара яхтару. Так, ихтара яхтару, от него маздар будет какой? Ихтияр. А хияр это исму маздар. Исму маздар это то, что является маздаром от слова, но его буквы отличаются от глагольных букв. Понятно или нет? Поэтому говорится исму маздар. И под хияром, как мы сказали, подразумевается что? Подразумевается право какого-либо участника сделки, либо продавца, либо покупателя к расторжению этой сделки до того, как эта сделка оказалась заключенной полностью. Говорит хадис под номером 811. Ан ибн Умара, ан Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалям каль. Приходит от ибн Умара, радийаллаху анхума, о том, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Иза табайя раджулян», когда двое произвели сделку, то есть торговую сделку, факуллю вахидин минхума биль хияр, то каждый из них или производят сделку, продолжают что делать? Торговаться еще, сделка не заключена до конца, то каждый из двух участников этой сделки, биль-хияр, имеет право на расторжение сделки. Мадам ятафаррака, пока они не разошлись с этого маджлиса, в котором они эту сделку вели, вакана джамиан, если они оба были вместе. То есть они оба были вместе, заключали сделку, потом разошлись. После того, как разошлись, все, ни один из двоих не имеет права на расторжение сделки. Сделка считается какой? Считается заключенной. Но пока они не разошлись, до сих пор находятся в одном маджлисе, то один из них может вернуть тот товар, который он забрал, или второй, наоборот, отказаться от этих денег и вернуть деньги, свой товар забрать обратно. Это то, что называется понятие аль-хияр, право на расторжение сделки до того, как она была заключена должным образом до конца. Ау юхайиру ахадухум аль-ахар, или один из них разрывает или прекращает право на расторжение сделки второму. Как это понять? То есть говорит: я передаю тебе товар, забираю у тебя деньги, мы еще не разошлись, но я уже лишаю права тебя на расторжение этой сделки. И все, мы уже не можем ее расторгнуть. Даже если мы не разошлись, продолжаем оставаться в одном месте, мы ее расторгнуть больше не можем. Говорит: фаин хайяра ахадухум аль-ахар, если один из двоих поставил такое условие второму, фатабайя аля залик, и они провели сделку на этом условии, факад ваджиб аль-бая, тогда эта сделка считается уже установленной и действительно с этого момента, даже если они не разошлись. Говорит: «Уэн тафаррака ба'да ан табайя», а если же они разошлись после того, как эту сделку уже заключили, «Валам ятрук ахадун минхум аль-бая», и ни один из двух не отказался от этой сделки, «Факад ваджиб аль-бая», то сделка стала действительной. То есть ее права и ее последствия, то есть права и обязанности по сделке перешли. Муттафакун алейхи ва лафзу ли муслим. Этот хадис приходит у Бухари и Муслима, ва лафзу ли муслим, а само слово принадлежит имаму Муслиму. Знаешь, в этом хадисе Ибн Умара сколько ситуаций перечислено? Перечислено сразу 3 ситуации. Первая ситуация, когда двое производят сделку и находятся в одном маджлисе, еще не разошлись. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: пока они находятся в сделке и их тела не разошлись, они имеют право, каждый из них имеет право на расторжение сделки и возвращение последствий сделки обратно. То есть мы с тобой вдвоем сидим, я покупаю у тебя, допустим, записывающее устройство, забрал его, отдал тебе деньги, но мы до сих пор сидим в одном маджлисе, телами не разошлись. Через 10 минут, через 15 минут я могу что сделать? Сказать: брат, я передумал, забери свое звуковое устройство обратно, так, и верни мне деньги. Имею я на это право или нет? Имею на это право, а второй участник сделки не имеет права отказать мне в этом. Это первая ситуация. Вторая ситуация, то же самое происходит. Мы или я хочу купить у тебя записывающее устройство, и при этом ты говоришь: я передаю тебе записывающее устройство, забираю тебе деньги, но с условием, что ты не имеешь права уже расторгнуть эту сделку, так же, как и я не имею права больше расторгнуть эту сделку, даже если мы еще не разошлись. И на этом они заключились, то есть на этом они договорились, я забрал у тебя звуковое устройство и передал тебе деньги, даже если мы находимся в маджлисе, я уже могу расторгнуть или нет, или второй участник может расторгнуть сделку или нет, уже не может. То есть чем вторая ситуация отличается от первой ситуации? Тем, что во второй ситуации ты поставил отдельное условие, дополнительное, что даже если мы находимся все еще в маджлисе и не разошлись, ты уже не можешь расторгнуть сделку, так же, как не могу расторгнуть ее и я. Ясно или нет? И третья ситуация, когда ты передал мне звуковое устройство, а я передал тебе деньги, и мы разошлись. Все, ушли. Ты ушел к себе, я ушел к тебе. В этом случае я могу расторгнуть сделку или не могу? Могу только в каком смысле? Только в таком смысле, что могу попросить тебя из твоей, как говорится, щедрости.
разорви, пожалуйста, сделку, я передумал, ты хочешь согласишься, а хочешь нет. То есть нет такого, что у меня осталось право на расторжение или у тебя осталось право на расторжение, так что я не могу тебе в этом отказать. Нет, в этом случае я могу тебе отказать, и ты мне можешь соответственно отказать. Усвоили ли это? Знаешь, в этом хадисе от Ибн Умара у Бухари и Муслима приходят сразу 3 ситуации, описание их. И хадис является достоверным. И здесь одно еще необходимо упомянуть, то что вот это слово «вакана джамиан», и они оба находились вместе, то есть в этом маджлисе. Шейх Ибн Усаймин, комментируя этот хадис, указал на то, что вот это вот слово, и они находились вместе, то есть своими телами в одном маджлисе, указывает на то, что если сделка заключается по телефону, то есть один разговаривает со вторым по телефону и договаривается относительно какой-то сделки, то в этом случае понятие хаяруль маджлис отсутствует. В этом случае хаяруль маджлис отсутствует. Почему? Потому что наши тела не присутствуют в одном месте при заключении сделки. Так это примечание шейха Ибн Усаймина является полезным в некоторых случаях. Далее. Вопросы, которые рассматриваются под хадисом 811. Первый вопрос – хаяруль маджлис. Что значит хаяруль маджлис? Право на расторжение сделки, пока мы находимся в одном маджлисе. Что такое маджлис? От слова джалиса еджлису – сидеть. То есть маджлис – место сидения. То есть то место, в котором мы сидели и договаривались относительно нашей сделки. Так вот, здесь необходимо подписать, что слово аль-маджлис не имеется в виду указание именно, что мы должны сидеть. Нет, даже если мы где-то стояли или где-то собрались в каком-то другом положении, в этом не суть. Так? То есть слово маджлис указано просто почему? Потому что в большинстве случаев люди договариваются сидя, особенно о серьезных сделках. Если же сделка произошла стоя, и люди продолжают находиться в одном месте своими телами, это тоже называется в данном случае маджлисом. Говорит Каля аль-Хафиз ибн Хаджар, то есть что такое хаяруль маджлис? Говорит Ибн Хаджар, вафии далиль аля избат хаяруль маджлис. Говорит в этом хадисе указание и довод на то, что хаяруль маджлис является установленным шариатским постановлением. То есть он установлен, хаяруль маджлис, право на расторжение сделки, пока еще мы не разошлись. Кому он установлен? В чью сторону установлен? Установлен в обе стороны. То есть как продавец, так и покупатель имеет на это право. Говорит, «Вакад мава, каблю бибабин, анна ибн Умара хамалаху аля тафаррук бил абдан». Говорит Ибн Хаджар, и до этого за одну главу, то есть имеет в виду, в своем разъяснении Сахиха аль-Бухари. У нас уже встречался хадис Ибн Умара о том, что Ибн Умар говорил, имеется в виду, находимся в одном маджлисе, в том смысле, что еще не разошлись телами. Потому что разошлись, то есть разошлись телами, а не просто словами. Ваказалика Абу Барза аль-Аслами. А также такое разъяснение сделал кто? Абу Барза аль-Аслами. Нам хадис Абу Барза аль-Аслами уже приходит не у Бухари, а приходит у кого? У Абу Дауда. Би иснадин сахих, с достоверным иснадом от него. Валя ю'рафу лахума мухалифун мина сахаба. Говорит, и этим двоим сподвижникам никто не противоречил из сподвижников. Или неизвестно, чтобы кто-то противоречил из сподвижников. Речь о чем? Смотри, из того, что мы прочитали, из 3 строчек, из слов Ибн Хаджара, мы поняли 2 вещи. Во-первых, то, что исходя из наших хадисов, а конкретно из нашего хадиса под номером 811 главе, мы понимаем, что шариат установил это как жесткое постановление. Что пока 2 человека не разошлись из маджлиса, даже если товар и деньги уже перешли к участникам сделки от одного к другому, но мы еще не разошлись, каждый имеет право на расторжение сделки. Это первое, что понимается из слов Ибн Хаджара. И второе, что значит разошлись? Разошлись имеется в виду телами разошлись. Ты встал, ушел, или я встал, ушел, или мы оба встали, ушли. Так? Или ты встал, ушел, перешел в другую комнату. Или отошел и вышел из этой комнаты. Даже если ты сразу вернулся, считается, что мы уже разошлись после того, как сделку заключили. Почему это слово Ибн Хаджара является важным? Потому что есть разногласия относительно этого. Что является расхождением? Как понять, пока они не разошлись? Некоторые из ученых сказали, не разошлись, то есть разошлись словом. Пока не разошлись словом. Допустим, сказали, все, на этом сделка прекращена. Это считается чем? Разошлись словом. Или начали разговаривать о другой теме. Считается разошлись словом. Но хаяруль маджлис от этого отпадает? Право или не отпадает? Нет, право не отпадает, потому что телами мы еще не разошлись. Ибн Хаджар говорит, а какой довод на то, что расхождение, имеется в виду именно расхождение телами? Говорит, именно так разъяснили этот хадис, и это понятие расхождения в этом хадисе 2 сподвижника. А это Ибн Умар и кто? Абу Барза аль-Аслами. Слово Ибн Умара приходит у имама аль-Бухари, слово Абу Барза аль-Аслами приходит у кого? У Абу Дауда за достоверным иснадом. Говорит, и неизвестно, чтобы кто-то из сподвижников противоречил этим 2 сподвижникам в этом. «Вахаляфа фидалика Ибрахим ан-Нахаи». И в этом, говорит, противоречил только Ибрахим ан-Нахаи. Говорит, нам Ибрахим ан-Нахаи не являлся кем? Сподвижником. Фарава ибн Аби Шейба би иснади сахих анху каль, передает Ибн Аби Шейба за достоверным иснадом от него, то есть от Ибрахима ан-Нахаи, о том, что он сказал, «Аль-бей'у джаизун ва ин лам ятафаррака». То есть сделка джаиз. Что значит джаиз? То есть готово, все, вступила в свои последствия, в свои права, так что ни один из людей не может ее рассорнуть, даже если они еще не разошлись. То есть даже если они еще не разошлись словами.
Говорит, нам, телами точнее. Уравал Саид ибн Мансур ангу билавз, а Саид ибн Мансур передает это же сообщение от Ибрахима ан-Нахаи следующим словом. «Иза ваджибат ас-сафкату фаля хияр». То есть, если сделка оказалась заключенной, фаля хияр, то все, отпадает право на расторжение этой сделки у обоих участников. «Вабидалика каля аль-маликия илля ибн Хабибин». И это мнение маликитов, кроме ибн Хабиба, валь-ханафия куллюхум, и все ханафиты. То есть ханафиты говорили, что хияруль маджлис не установлен в шариате, отрицали понятие хияруль маджлис. Кали ибн Хазм, сказал ибн Хазм, ла на'ламу лахум салафан илля Ибрахима вахдаху. Говорит ибн Хазм, мы не знаем для ханафитов кто бы поддержал их мнение среди первых поколений, кроме вот этого Ибрахима ан-Нахаи. Сумма закара аль-Хафиз худжаж аль-Малики валь-Ханафия фи раддихим лиль-хадис. Потом, говорит, Хафиз ибн Хаджар в своих дальнейших словах упомянул некоторые доводы маликитов и ханафитов, основываясь на которые они отвергали эти хадисы главы. Говорит, урадда алейха ва байяна да'фа. И потом Ибн Хаджар опроверг все эти доводы маликитов и ханафитов и указал на то, что все они являются слабыми, то есть не годящимися в довод. Фараджа азалика фаиннау муфид. Говорит, вернись к этому, поясни, это является полезным. Так, здесь, отсюда мы поняли, что мнение Ибрахима ан-Нахая, а также некоторых маликитов или большинства маликитов и ханафитов в том, что они вообще отрицают хияруль маджлис. То есть суть не в том, что ты перевел разговор на какую-то другую тему и так далее, но они вообще отрицают понятие хияруль маджлис в шариате, что такого понятия вообще не присутствует. Когда говорим, что маликиты и ханафиты отвергали хадис, не означает, что отвергают его, то есть считают его за лживый или не принимают его во внимание. То есть имеется в виду, возможно, до них хадис не дошел, или у них было какое-то истолкование этого хадиса, или свое понимание его, или были какие-то противовес, другие доводы, которые сподвигли их не выводить из этого хадиса какие-то последствия и тому подобное. Культу говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, «Ваказаба джамихир аль-уляма иля избат хияр аль-маджлис». Говорит, вместе с этим подавляющее большинство ученых считают, что понятие хияруль маджлис, право на расторжение сделки, пока люди не разошлись из маджлиса, является установленным в шариате. Для хадис ибн Умара аль-лади фильбаб. И в довод привели хадис ибн Умара, который у нас в главе. Вабиманау хадис Хаким ибн Хизам фи сахейни. И также в смысле же этом хадис Хакима ибн Хизама, который приходит у Бухари и Муслима. Анна Набия саллаллаху алейхи вассалям каль, о том, что пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Аль-байяни биль-хияри ма лам ятафаррака». Два участника сделки биль-хияр имеют право на расторжение сделки, пока они не разошлись от нее. Фаин садака ва байяна, если же они будут правдивыми и разъяснят дефекты товара или цены при сделке, бурика лягума фи бай'ихима, то их сделка будет какой благодатной. А если же они солгут или скроют какой-то дефект при заключении сделки, то барака, то есть благословение с их сделки уйдет. Нас волнует здесь первая часть хадиса. Аль-байяни биль-хияр ма лам ятафаррака. Два участника сделки имеют право на расторжение этой сделки, пока они не разошлись. Тогда кто-то может спросить, какова мудрость от установления этого постановления? Почему Всевышний Аллах Субхану ва Тааля устанавливает право на хияруль маджлис? То есть шейх Ибн Усаймин также разъясняет этот вопрос в своей книге Шарх аль-Мумти. Говорит, потому что когда товар не перешел к покупателю, у него есть сильное желание получить этот товар. И когда деньги еще не перешли к продавцу, у него есть сильное желание избавиться от этого товара. Но когда один получит деньги, а второй получит товар, то ценность этих вещей резко падает в глазах или в сердце человека. То есть, когда он уже этот товар получил и достиг того, что он хотел, этот товар уже не кажется ему столь ценным, как если бы он еще его не получил. И, возможно, у него появляется сожаление или желание вернуть этот товар. То же самое продавец получил в руки деньги, которые он желал получить, и избавился от товара, который он желал от него избавиться, потом посчитал, может быть, что эти деньги слишком малое их количество, он мог бы продать подороже и тому подобное, или такой товар нужен ему самому, и люди могут начать сожалеть после того, как они передали товар друг другу в руки, или деньги друг другу в руки. Это ясно или нет? Поэтому шариат дает возможность им подумать и удалить свое сожаление путем возврата товара и расторжения сделки, для того, чтобы не было вот этих дурных последствий от этой сделки. Поэтому шариат установил это понятие хияруль маджлис. Далее. Следующий вопрос. Бабитут тафаррук. Что значит разошлись? Что значит, пока они не разошлись из маджлиса? Калил Хафиз ибн Хаджар фил Фатх, сказал Хафиз ибн Хаджар в своей книге Фатхуль Бари, وقد اختلف القائلون بأن المراد أن يتفرقا بالأبدان. Говорит, и те, которые заявляют о том, что есть понятие хияруль маджлис, а это большинство ученых, разногласят. Что значит тафаррук? Что значит разошлись в маджлисе? Сказали, что это имеется в виду расхождение тел. Халли тафаррук аль-мазкур хаддун юнтаха илей. То есть, они заявили, что под расхождением имеется в виду расхождение тел, но сами же затем начали разогласить. А это расхождение тел имеет ли какую-то временную рамку или нет?
والمشهور الراجح من مذهب العلماء في ذلك أنه موكول إلى العرف. И говорит более правильное и достоверное мнение из мнений ученых в этом вопросе, то что это возвращается к обычаям людей. فكل ما عد في العرف تفرقا حكم به. Все, что считается расхождением в обычаях людей, говорит, получает постановление расхождения. وما لا فلا. А то, что не имеет понятия в обычаях людей, что это расхождение, то не получает постановление о том, что два человека разошлись. То есть, допустим, если мы сидим в одной комнате, один встал и просто подошел к углу, например, так и что забрал что-то или взял что-то и обратно потом сел. Это не считается, что мы разошлись, так как мы до сих пор находимся в одной комнате. Если два человека, если один человек вышел за комнату, то есть открыл дверь, ушел из комнаты, это считается за расхождение. Но бывают такие ситуации, когда люди вынуждены сидеть в одном помещении, так и не могут разойтись. Как если, например, происходит в местах лишения свободы, например, два человека находятся в камере, или происходит в купе поезда, допустим, сделка продажи или покупка одной вещи, или происходит в каком-то сильно открытом местности, на сильно открытой местности, так что они не могут разойтись в том смысле, что один ушел из этой комнаты. Нету комнаты. Два человека, допустим, находятся в пустынной местности. Будешь идти 2 часа направо или налево, не уйдешь с этого места. Понимаешь, да? Поэтому расхождение тел возвращается к чему? К обычаю. Если двое разошлись так, что в обычаях людей считается, что они разошлись, тогда считается, что хияруль маджлис, вот это право на расторжение сделки у людей, они этого права лишились. Это, иншаллах, ясно. Далее. Следующий вопрос. Каулюху ау юхайиру ахадухумал ахар. Как понять слово хадиса? Или один из двоих тут же приведет право другого на расторжение сделки. Бауаба аля адаль хадис аль-Бухари фи сахихи. Говорит имам аль-Бухари, приведя этот хадис в своей главе, назвал его следующим, то есть эту главу назвал следующим названием. Сказал: баб иза хайяра ахадухума сахибуху ба'д аль-бэй, факад ваджиб аль-бэй. Говорит глава о том, что если один из двоих указал на лишение права расторжения сделки вторым, то сделка считается установленной и действительной, так что ее расторгнуть больше нельзя. Каль аль-Хафиз ибн Хаджар, сказал ибн Хаджар, фи шархи хадис аль-баб, разъясняя хадис главы, «Хада захирун джиддан фи инфисах аль-бэй би фасхи ахадихима». Говорит этот хадис ясный и понятный, в котором речь идет о том, что если один заранее поставил такое условие, о том, что у нас нет права на расторжение сделки, то есть даже если мы еще не разошлись с маджлиса, то говорит, что расторжение или право на расторжение уходит от людей, и они лишаются этого права. Каля также говорит ибн Хаджар, «Вакад ихталяф аль-уляма фил мурад, бикаули фи хадис Малик, илля бэй аль-хияр». И говорит, ученые разошлись в разногласиях относительно того, что имеется в виду в хадисе «илля бэй аль-хияр», кроме торговли хияра, кроме торговли хияра. То есть, что значит вот эта фраза в хадисе? Факаль аль-джумур, большинство ученых сказали, вабиха джазам шафии, и это мнение имама Шафии, ху истисна мин имтидат аль-хияр или ат-тафаррук. То есть, имеется в виду исключение из того, что обычно право на расторжение сделки длится до самого момента расхождения телами. Валь-мурат аннухума ин ихтара имда аль-бэй кабля ат-тафаррук, лазим аль-бэй хина-идин. То есть, смысл этого в том, что если два участника сделки оборвали друг другу право на расторжение сделки до того, как они не разошлись из маджлиса, то, говорит, все, они это право теряют. Лязим аль-бэй хина-идин. И такая сделка является до конца осуществленной без права на ее расторжение. Уабатала и'тибар ат-тафаррук. И в этом случае уже нет разницы, разошлись они с маджлиса или не разошлись. Говорит, фаттагдир илля аль-бэй аллади джара фихи ат-тахайюр. Поэтому это слово нужно понимать, что все обладают правом на расторжение сделки, пока они не разошлись, илля аль-бэй, кроме такой сделки, аллади джара фихи ат-тахайюр, в которой уже тахайюр, то есть произошел, то есть уже было лишено права на расторжение сделки одной из сторон. Говорит, «Каля ан-Навави», сказал ан-Навави, «Иттафака асхабуна аля тарджих хада та'уиль». Говорит, наши асхабы, имеют в виду шафиитов, сошлись на единогласном мнении, что именно так нужно понимать эту часть хадиса. «Уабталя кафирун минхум ма сиваху ва галлату каилаху». Говорит, и многие из шафиитов посчитали неправильным другие разъяснения этого хадиса и указали на то, что другие разъяснения являются ошибкой. «Каля аль-Хафиз», сказал Хафиз ибн Хаджар, «Ва риваяту лейс захира джиддан фи тарджихихи». И риваят Лейса ибн Саада, который приходит в этом хадисе, является явным в этом разъяснении. Культу, говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, «Ва риваят аль-хадис аллази фил баб». Имеет в виду риваят хадиса, который у нас в главе. Видишь, «Ва ин хайяра ахадухум аль-ахар фатабайя а'ля залика факад ваджиб аль-бэй». Смотри, здесь этот вопрос понятен или нет? То есть, смотри, брат, в этом хадисе указано на две вещи. Указано то, что оба участника сделки имеют право на расторжение сделки, пока они не разошлись телами. Это то, что называется хияруль маджлис. Усвоили или нет? Это основа, что этот хияр, это право на расторжение. Хияр как переводится на русский язык? Хияр, то есть выбор, право выбора. Он может выбрать расторжение сделки, пока они не разошлись с маджлиса. Это основа, что это право присутствует.
и не лишено ни от кого из участников. Но если, говорит, во время самой сделки один из участников говорит второму: все, я отдаю тебе звуковое устройство и забираю у тебя деньги, на условие, что после этого ты уже не можешь передумать. Даже если мы остаемся в этом маджлисе и продолжаем в нем сидеть и разговаривать о чем-либо. Второй говорит: хорошо, я согласен на это. Забирает звуковое устройство, отдает деньги. Что происходит? Происходит отсутствие права на хияруль маджлис у обоих. Почему? Потому что оба участника сами лишили себя этого права. Понятно вот эта фраза, которая приходит в этом хадисе: «Илля бэй аль-хияр». Что значит бэй аль-хияр? Бэй аль-хияр – такая сделка, в которой прекратился хияр. То есть заранее одним из участников сделки произошло лишение на право этого хияра другому. Говорит далее. Кал аль-хафиз, говорит хафиз ибн Хаджар: «Вакиля ху истиснаун мин инкита аль-хияр бит тафаррук». А некоторые сказали, что под этим понятием или под этой частью хадиса имеется в виду истисна мин инкита, то есть исключение из чего? Из прерывания права на сделку, право на расторжение сделки, пока люди не разошлись. Вакиля аль-мурад би каули ау юхайру ахадухум аль-ахар ай фаяштариту аль-хияр муддата муайяна. То есть первое разъяснение это и есть то, которое мы разъясняли. То есть первое мнение относительно того, как это понять. А некоторые сказали, что под этой фразой имеется в виду фаяштарит аль-хияр муддатан муайяна. Если человек поставит условия на право выбора на какой-то срок известный. То есть смотри, еще раз, чтобы вот эти слова Ибн Хаджира понять, что он хочет сказать. Говорит, что значит слова пророка, саллаллаху алейхи вассаляма: хияр маджлиса присутствует, пока они не разошлись, кроме как фи бэ'иль хияр, в сделке, которая называется сделка хияра. Что значит сделка хияра? Говорит, ученые разошлись во мнениях, как это понять. Одни сказали, имеется в виду, если один поставит условие второму, что все, мы передали товар и передали деньги, больше мы не имеем права расторгнуть сделку, даже если мы не разошлись. Это понимание правильно или нет? Еще раз. Первое мнение, которое привел Ибн Хаджар, что под понятием бэ'уль хияр имеется в виду то, когда один участник прерывает право на расторжение сделки относительно второго участника. Так разъяснили это понятие часть ученых. Теперь говорит, а вторая часть ученых разъяснила это понятие по-другому. Что значит илля бэй аль-хияр, кроме сделки, в которой присутствует хияр? То есть сказали, имеется в виду, если я говорю, забираю у тебя звуковое устройство и передаю тебе деньги, и говорю, мое право на расторжение сделки не заканчивается, если мы разойдемся, но я прошу еще 3 дня подумать. То есть некоторые разъяснили этот момент таким образом. Говорит, «Фаля янкадил хияр бит тафаррук». В этом случае, говорит, если мы так поймем этот хадис, то получится, что право на расторжение сделки не завершается тем, что двое уйдут из маджлиса, но продолжает оставаться право на расторжение в течение 3 дней у одной из сторон. «Бальябка хатта тамдиль мудда». Но видишь, остается, пока этот срок, который они обговорили, не завершится. В нашем примере 3 дня. Хакаху ибн Абдуль-Бар ан Аби Саур. Говорит, данное понимание Ибн Абдуль-Бар передал от Абу Саура. Ураджихал ауаль бианну акаль филидмар. Говорит, но выбрал первое понимание. Сказал, потому что оно легче. То есть филидмар. Если мы скажем, что второе понимание более правильное, получится, что слишком много опущенных слов в этом предложении. То есть пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, высказал слишком кратко, опустил слишком много слов, из-за чего смысл стал непонятен. Говорит, вот уайину ривая ан-Насаи. Но, говорит, наше понимание, которое мы назвали первым и назвали правильным, говорит, подтверждается риваятом, который приходит у имама ан-Насаи. Минтарик Исмаиль, по дороге от Исмаиля, Килаху ибн Умейя ва кила гайру. Некоторые сказали, что имеется в виду Исмаиль ибн Умейя, некоторые сказали, что имеется в виду другой Исмаиль. Ан-Нафи' билавз, Исмаиль передает от Нафи'a со словом «Илля ан якун аль-бэй' кана ан хияр». Фаин кан аль-бэй' ан хияр, ваджиб аль-бэй'. Кроме как если сделка или в сделке было прекращено право на расторжение этой сделки. Если произошло так, то сделка становится действительной. Что значит «факад ваджиб аль-бэй'» и сделка стала действительной? То есть все. Ни один из участников сделки уже не имеет права на ее расторжение. То есть, говорит, это дополнительный вот этот риваят, который у Насаи пришел, а он пришел с достоверным иснадом, разъясняет, что именно первое понимание является правильным, а не вторым. Почему? Потому что если бы правильным было второе понимание, то пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, не сказал бы «факад ваджиб аль-бэй'». Все, завершилась сделка. Потому что сделка еще не завершилась. Наоборот, человек взял еще 3 дня подумать. А здесь пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, если произошло так, то все, сделка завершилась. Отсюда понимается, что правильным является понимание именно первое. То есть, понимание этой части хадиса заключается в чем? В том, что один прервал право на расторжение сделки у второго, даже если они еще телами не разошлись. Говорит интахаль мурад мин калям аль-хафиз рахимахуллах. На этом закончили слова Хафиз ибн Хаджара в этой главе. Культу, говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, ва савабу ва тауил аль-джумхур ли сарахати хадис аль-баб фи залика. Говорит, правильным является разъяснение первое, то есть разъяснение большинства ученых, потому что на это указывает хадис
более-менее явно. Значит, вот этот вопрос также, иншаллах, понятен. Значит, смотри, я торгую с тобой, покупаю у тебя что-то или продаю тебе что-то. Хияр маджлис установлен относительно нас или нет? Каждый из нас может расторгнуть сделку или нет, пока мы не разошлись? Может. А если ты прервал эту сделку и поставил условие, сказал, я передаю тебе товар, но с условием, что ты уже не можешь передумать, и я тоже не могу передумать. В этом случае хаяр маджлис остается или он уже аннулируется? Аннулируется кем? Участниками сделки. Понятно? И он уже не остается, ни одна из сторон уже расторгнуть сделку не может. Далее. Хадис под номером 812. Ан Амр ибн Шуайб, ан Абиhi ан Джадди. Приходит хадис от Амра ибн Шуайба, от его отца, от его деда. То есть, когда мы говорим Амр ибн Шуайб, от его отца, кто имеется в виду под понятием от его отца? От отца Амра, то есть от Шуайба, или от отца Шуайба, то есть Мухаммада. Его полное имя какое? Амр ибн Шуайб, ибн Мухаммад, ибн Абдилля, ибн Амр ибн Ас. Теперь вопрос. Амр ибн Шуайб от его отца, от его деда. Кто имеется в виду под отцом? Отец Амра, то есть Шуайб, или отец Шуайба, то есть Мухаммад? Здесь имеется в виду отец Шуайба, то есть Мухаммад. Амр ибн Шуайб от его отца, то есть от отца Шуайба, то есть от отца моего отца, как бы, понял, да? Потом от его деда, под его дедом, кто имеется в виду? От деда Амра или от деда Шуайба или от деда Мухаммада? Здесь имеется в виду от деда Шуайба также. Смотри, Амр ибн Шуайб от его отца, то есть от отца Шуайба, от его деда, то есть от деда Шуайба. Так, в первом случае имеется в виду Мухаммад, отец Шуайба это Мухаммад. Во втором случае дед Шуайба имеется в виду Абдулла ибн Амр ибн Ас сам, то есть подвижник. А на Набия саллаллаху алейхи вассалям каль, так вот, хадис от Абдулла ибн Амр ибн Аса приходит о том, что пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Аль-баи'у валь-мубта'у биль-хияр, хатта ятафаррака». Продавец и покупатель имеют право на расторжение сделки, пока не разошлись, то есть телами. «Илля антакуна сабката хиярин», кроме как, если это будет сделка, в которой происходит прекращение права на расторжение сделку прямо в маджлисе. Говорит, «Уаля яхиллу лаху ан юфарикаху хашья ан ястакилаху». Говорит, и одному из участников не разрешается уходить специально из страха, что тот расторгнет сделку. То есть вдвоем сидим, я тебе передал, деньги забрал. Говорю, ладно, встану и уйду, пока он не передумал. Разрешено так делать или нет? С мыслью, именно с таким намерением, чтобы лишить брата права на передумывание, право на расторжение. Приходит в хадисе, что это является неразрешенным. Равахуль хамса илля ибн Маджа. Говорит, этот хадис передают 5, кроме Ибн Маджа. والدارقطني وابن خزيمة وابن الجارود وفي رواية حتى يتفرقا عن مكانهما. Нам этот же хадис приводит также ад-Даракутни, а также Ибн Хузейма, а также Ибн Джарут. А в одном из риваятов этого хадиса приходит: оба, то есть покупатель и продавец, имеют право на расторжение сделки, пока они не разошлись с их места. Видишь? Ан маканихима, пока они не ушли с того места, в котором они договаривались. Вот этот риваят является важным для понимания, что значит, пока они разошлись телами. То есть с этого места, в котором они находились при заключении договора. Говорит шейх Мухаммад ибн Хизам Хасан, этот хадис является хорошим, приводит его имам Ахмад, а также Абу Дауд, а также Ат-Тирмизи, а также Ан-Насаи, а также Ад-Даракутни, а также Ибн Джарут. Говорит, мин тарик Амр ибн Шуайб бих ва иснаду Хасан, этот иснад является хорошим, ва ривая мин маканихима, хия ривая Ад-Даракутни. А риваят, в котором сказано, пока они не разошлись с их места, является чем? Риваятом Ад-Даракутни. Вопросы, которые рассматриваются под хадисом 812. Первый вопрос. Аль-Мураду бит тафаррук аль-мазкур, тафаррук аль-абдан. Говорит, под понятием разошлись с места сделки, имеется в виду разошлись телами. Говорит, адаль хадис ярудду аля манкаль. Говорит, этот хадис является опровержением тем, которые сказали: аль-мураду бит тафаррук фи хадисе ибн Умар ас-сабик, тафаррук аль-акваль, лаль-абдан. Сказали под расторжением, точнее под чем? Под расхождением, которое обозначается в хадисе Ибн Умара, имеется в виду расхождение словами, а не расхождение телами. Смотри, как мы говорили при разборе одного из прошлых вопросов, что понятие, что значит расхождение, что значит разошлись, в этом ученые разошлись на два мнения. Первые сказали, что расхождение имеется в виду расхождение телами, то есть один ушел, или второй ушел, или оба разошлись телами с того места, в котором они заключали сделку. Второе мнение, что имеется в виду разошлись словами, имеется в виду заключили сделку, друг другу передали товары, деньги, и потом начали разговаривать вообще о другой теме. Сказали, все, даже если они сидят все еще в одном месте, уже право на расторжение сделки теряется. Это второе мнение в этом вопросе. وَمُرَادُهُمْ بِذَلِكَ الْإِجَابُ وَالْقَبُولُ مِنَ الْبَيْعِ وَالْمُشْتَرِي. И разошлись словами, имеется в виду, один предложил, второй согласился, один предложил, второй согласился. То есть товар был передан, на основании этого, даже если они не разошлись, то эта сделка уже считается действительной и завершенной. Говорит нам, и этот хадис, говорит, опровергает это их второе мнение. Правильно или нет? Почему? Потому что сказано в хадисе: «Хатта ятафаррака ан маканихима», пока они оба не уйдут с их места. Видишь, именно
получается расторжение, или точнее расхождение является каким? Расхождение телами. Каля ат-Тирмизи, сказал ат-Тирмизи, акиба адаль хадис, после того, как привел этот хадис, валюканат аль-фурка биль калям, а если бы расхождение было бы словом, валям якун лаху аль-хияр ба'д аль-бэй', и человек просто на основании расхождения словами уже терял бы право на расторжение сделки, лям якун ля адаль хадис ма'на, хайсу каля саллаллаху алейхи вассаляма, то у этого хадиса не осталось бы смысла. Ведь пророк саллаллаху алейхи вассаляма сказал, валя яхиллу лаху ан юфарикаху хашья ан истакилаху, так и не разрешено ему разойтись от его брата или отойти от его брата, боясь того, что он расторгнет сделку. То есть, под словом юфарикуху разойтись имеется в виду здесь именно телами. Понятно или нет? Это, иншаллах, ясно. Далее, следующий вопрос. Вопрос. Хукму тафаррук минаджли алла яфсах аль-ахар аль-бэй'. Ахаруль бэй'. Говорит, постановление чего? Каково постановление? Человеку вставать и уходить с маджлиса, боясь того, что второй расторгнет сделку. То есть, говорит, стану и иду, пока второй не передумал. Так, для того, чтобы он не мог расторгнуть сделку. Разрешено такое делать или нет? Говорит, далла хадис Амр ибн Шуайб, аллази тақаддама аля адам джаваз залика. Говорит, хадис Амр ибн Шуайба, который у нас в главе под номером 812, указывает на то, что это не разрешено. Вова каулу Ахмад фи ривая, вова сахих мин мазхабиль ханабиля. Говорит, и это один из риваятов от имама Ахмада, и мнение, которое считается правильным у ханбалитов. Ураджиха залик аль-аллам ибн Усаймин, и это же мнение выбрал шейх ибн Усаймин. Вова захир ихтияр шейх аль-Альбани кама фил руа. И это, говорит, мнение выбрал шейх аль-Альбани, как это кажется, внешне из его слов, из книги его Ирва аль-Галиль под хадисом 1312. Это первое мнение в этом вопросе. Какое первое мнение и в чем вообще вопрос? Можно ли мне вставать и уходить для того, чтобы лишить права на расторжение сделки второго участника? Говорить, пойду, встану и уйду, чтобы он не передумал. Говорит первое мнение, что это не разрешено, потому что своим действием ты хочешь нанести вред твоему участнику, так твоему брату, лишить его права на расторжение сделки. Говорит вазаб аль-джумур иля джавази залика. И второе мнение, которое принадлежит большинству ученых, говорят, что это разрешено. Лянна залика сахха ан ибн Умара кама фи сахейни, потому что это пришло достоверно от ибн Умара у Бухари и Муслима. Вадда ибн Абдуль-Бар анна иджма аль-муслимин аля залика. Более того, ибн Абдуль-Бар заявил, что есть единогласный мусульман на то, что это разрешено. Факали и сказал, уамма каулю фил хадис Амр ибн Шуайб, а что касается слов пророка саллаллаху алейхи вассалям в хадисе Амр ибн Шуайба от его отца, от его деда, валя яхиллу лаху ан юфарикаху, не разрешено ему уходить с этого места для того, чтобы лишить права на расторжение сделки твоего брата, фалавзун мункар, говорит это слово отвергаемое в этом хадисе. Ли иджма уляма аль-муслимин анну джайз лаху ан юфарикаху ли ютима бей'аху, говорит, потому что единогласное мнение ученых на том, что это разрешено. Разрешено уходить с этого места для того, чтобы лишить права твоего брата-мусульманина, что сделать? Расторгнуть эту сделку. Говорит, وَلَهُ أَنْ لَا يُقِيلَهُ إِلَّا يَشَاءُ. И после этого человек уже может не принимать расторжение сделки второй стороной, кроме как если захочет. Культу, говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, «Ин қасада муджаррат аль-муфарака бидуни хашьят аль-фасх, фала ишкаль». Если, говорит Ибн Абдуль-Бар, имеет в виду голое отхождение, без плохого намерения, что я хочу лишить права на расторжение сделки твоего брата, то в этом действительно нет ничего страшного. «Ваин қасада аль-ахар», а если же он имеет в виду второе понятие, когда человек уходит специально с дурным намерением, чтобы лишить права твоего брата на расторжение сделки, фалхиляф мауджуд кама тақаддам, то в этом вопросе нет единогласного мнения. Наоборот, есть в этом разногласие, которое мы приводили ранее. Вахамаля сахиб шарх сунан ан-насаи аннахи аллади фи хадис Амр ибн Шуайб аляма ида алима ахадухума дарран аля ал-ахар. А автор книги шарх сунан ан-насаи, то есть шейх аль-Асьюби, говорит, указал на то, что запрет, который приходит в этом хадисе, указывает на то, что нельзя человеку вставать с этого места и уходить, зная, что расторжение или лишение права твоего брата на расторжение сделки приведет к дурным последствиям для него. Фаарада тафаррук хатта ля ястати ан яфсах. Говорит, когда человек специально уходит для того, чтобы второй уже расторгнуть сделку не мог. Значит, в этом вопросе получилось, что в этом вопросе правильное мнение заключается в том, что если человек встает и уходит с маджлиса без плохого намерения, то есть не говорит быстрее уйду, чтобы второй не мог расторгнуть, а просто потому, что ему действительно нужно уходить и тому подобное, и решил больше не продолжать этот маджлис, то в этом нет ничего страшного, на это никакого запрета нет. Так? А иначе люди вообще не могли бы расходиться со своих маджлисов и постоянно сидели бы в этом маджлисе. Так? Но если человек делает это намеренно, для того, чтобы лишить право на расторжение сделки своего брата, вместе с тем, что самому ему никуда уходить не надо, и он никуда не торопится, так то это является запретом, неразрешенным, исходя из хадиса Амр ибн Шуайба от его отца, от его деда, который у нас в главе под номером 812, в котором явно сказано: «Валя яхиллу лаху ан юфарикаху хашьята ан истакилаху». И не разрешено ему уходить от второго участника из страха, что он расторгнет сделку. Этот вопрос, иншаллах, понятен. Что касается действия Ибн Умара, то, возможно, он не знал об этом запрете или что-либо подобное. Понятно или нет? Или уходил с
каким-то другим намерением, поэтому его действие здесь не является полноценным доводом в данном вопросе. Далее. Следующий вопрос. Аль-укуду лати ядхулюха аль-хияр. Понятие хияр, вот этот хияруль маджлис, касается не всех сделок, касается не всех видов договоров. Так вот вопрос, каких видов договоров касается это понятие, установление этого права на расторжение договора. Говорит аль-укуд аксам. Договора бывают разных видов. То есть у нас здесь в вопросе будет приведено 4 разных вида договоров. Соответственно, в некоторых из них есть право на расторжение договора или сделки, в некоторых нет такого права. Говорит аль-кисмуль ауаль, первый вид сделок, ма такуну лазима мин ат-тарафейн. Это такие сделки, которые являются обязательными с двух сторон. Что значит обязательными с двух сторон? То есть ни одна из сторон не имеет права отказаться от последствий сделки, то есть не может ее расторгнуть. Говорит, «Ваюхсаду биха аль-ивад». И при этом эта сделка, ее цель, это какой-то имущественный заработок. Кальбе олиджара. И из этих видов сделок, как, например, торговля или иджара. То есть, когда человек сдает что-то, как, например, квартиру, или дает на пользование за плату автомобиль и тому подобное. Вассарф, а также размен денег, а также ассалям, то есть сделка салям, когда человек платит деньги заранее и требует в течение определенного времени поставки какого-то товара. Говорит, фаядхулю фиа хияр аль-маджлис. В такие виды договоров понятие хияр аль-маджлис вступает и является действительным. Ва хияру шарт, а также является действительным хияру шарт. Что такое хияру шарт, у нас придет дальше в следующем вопросе. Хияру шарт, когда человек говорит, я беру себе срок или право, допустим, 3 дней или 7 дней на то, чтобы подумать, и имею право расторгнуть эту сделку и вернуть товар обратно. Это называется хияру шарт. Придет у нас, что такое хияру шарт, какая разница между хияру шарт и хияруль маджлис. Что за первый вид, значит, вот это понятно или нет? Смотри, когда первый вид договоров описывается 2 описаниями. Первое описание, то, что этот договор, является каким? Лазим мин тарафейн, обязательным для обоих сторон. Так что ни одна из 2 сторон не может отказаться от этого договора после того, как он вступил в силу и оказался завершенным. То есть, допустим, говорит Б, торговля. Я купил у тебя звуковое устройство, отдал тебе деньги. Мы разошлись, все, на этом сделка оказалась какой? Полноценно заключенной, и она обязательно для 2 сторон. Как это понять? Обязательно для 2 сторон. То есть ни один из нас не может прийти и отказаться, сказать, не, я передумал. Все, передумать ты здесь уже не можешь. Понятно или нет? Эта сделка была завершена. Это то, что называется лазима мин ат-тарафейн. Лазим, то есть обязательно. Мин ат-тарафейн, то есть для обоих сторон участников сделки. И второе описание этого вида сделок, это сделка не просто обязательно для 2 сторон, но сделка, в которой целью ставится именно имущественный заработок, как торговля, как иджара, то есть сдача чего-либо в аренду, также сарф, то есть размен денег. То есть почему один разменивает деньги второму, хочет на этом что-то заработать. И эта сделка является лязима обязательно для 2 сторон или не лязима, не обязательно для 2 сторон, обязательно для обоих сторон. То есть, если ты разменял мне деньги, и мы с тобой разошлись, то потом я не могу прийти и сказать, нет, я передумал, давай обратно мне свои деньги. Тот имеет право тебе этих денег твоих не возвращать. И также ас-салям. Салям это что такое? Когда я даю тебе 10 тысяч и прошу у тебя, чтобы ты в течение 3 месяцев поставил мне 10 тонн пшеницы, допустим. Это сделка с обоих сторон обязательно и не с обоих сторон обязательно. С обоих сторон обязательно. То есть ты не можешь отказаться, и я не могу отказаться. Я не могу прийти и сказать, нет, обратно мне деньги отдай, я передумал. И тот не может прийти и сказать, не, я передумал тебе пшеницу поставлять, на, забери свои деньги. Так, то есть в основе не имеет права ни одна из 2 сторон на расторжение сделки. И от саляма, от этого вида сделки, цель какая? Заработок денежный, так или нет? Имущественный заработок. Говорит, вот в таких видах договоров, когда договор является обязательным для обоих участников сделки, и из этого договора цель его достижение имущественного заработка, в них присутствует понятие хияруль маджлис, а также присутствует понятие хияруль шарт. Кто-то может сказать сарф, размен денег. Как при размене денег может присутствовать хияруль маджлис? Так, или тем более хияруль маджлис может присутствовать. Как в нем может присутствовать хияруль шарт? То есть разве человек может разменять деньги и сказать, ладно, я еще 3 дня подумаю. Здесь можно. То есть, если один передаст деньги второму, и второй отдаст полную сумму, соответственно, первому, так, то есть, размен денег произойдет и он завершится, то один может поставить условие на обдумывание в течение 3 дней. Потом может принести обратно ему его размененные деньги и забрать свои. В этом нет ничего страшного. Суть в том, чтобы не получилось риба. А риба может получиться в каком случае, если отдал тебе $100, а ты мне вместо этих $100 не отдал реалами и говоришь, я еще подумаю 3 дня. Вот здесь уже не пойдет. То есть мы должны забрать каждый свои деньги, а потом думай сколько хочешь. Усвоил или нет? Далее, это первая ситуация. Вторая ситуация, а почему иджара, допустим, сдача чего-либо в аренду или в наем, почему является также из этих видов сделок? Потому что происходит продажа
полезных моментов от этого объекта. То есть, допустим, я снял у тебя квартиру на месяц, так, в аренду ее снял. Ты продал мне эту квартиру или нет? Это называется торговля или нет? Нет, торговля это не называется, квартира не была продана. Но вместе с этим была продана что? Было продано то, что называется бей'уль манафи'. Было продано полезные последствия от этой квартиры. То есть я ее пользуюсь, нахожусь под ее крышей, защищен от жары или от холода, от дождя и тому подобное. Усвоили или нет? Да, и поэтому тоже является видом торговли. Далее, аль-кисму сани, теперь второй вид договоров, ма такуну лазима мин ат-тарафейн. Тоже является договор обязательным с обоих сторон, валя юксаду бихаль айват. Но вместе с этим цель от этого договора не имущественный заработок. Никах, как, например, никах. Смотри, никах, двое договорились. Я отдаю тебе дочь, я принял у тебя дочь. Все, на этом завершился договор никах. Можешь ли потом через день ты прийти и сказать: не, я передумал, афон, я что-то пошутил, или у меня что-то поменялась мысль и тому подобное. Или отец придет через день и скажет: не, я передумал, я тебе дочь не отдаю. Не имеет права. Все, на отдаче и на принятии договор оказался завершенным. Он является обязательным для двух сторон. В том смысле, что ни одна из сторон не имеет права на расторжение этой сделки после того, как она завершилась. Но чем этот договор никах отличается от первого вида договоров? В первом виде договоров цель от договора была денежный заработок. А во втором случае нет понятия денежного заработка. То есть ты женишься не для того, чтобы что-то заработать, так или нет. Но женишься для женитьбы. Валь хуля, а также хуля. Что такое хуля? Когда женщина требует развод по причине того, что не может жить физически с этим человеком, то есть с этим мужчиной. Так, этот договор они договорились. Все, я отдаю тебе твой махар, женщина говорит мужчине, мужчина говорит: я отпускаю тебя, ты свободна. После этого могут они передумать или нет? После этого они передумать не могут. Но цель от этого договора имущественный заработок или не имущественный заработок? Нет, не имущественный заработок. А цель у женщины уйти от этого мужчины. Говорит далее: фаля язбату фиа хияр. В подобных видах сделок нет понятия хияруль маджлис. Здесь никто не может что сказать. Если уже сделка завершена, даже если они в одном маджлисе сидят, они уже передумать не могут. Усвоили или нет? Значит, папа невесты может передумать, если мы все еще в одном маджлисе, но договор уже состоялся. То есть у нас идет, допустим, что? Процессия никаха. Так? Нам читают хутбу, допустим, ты передал, я принял. Сидят люди, допустим, может быть, кушают, может быть, пьют. В конце никаха, когда все завершилось, папа говорит: нет, я передумал. В таком случае или в этом случае хияруль маджлис уже не устанавливается. Аль-кисму салис. Теперь третий вид договоров. Ан якуна лазиман мин тарафин вахид. Когда договор является обязательным только для одной стороны, а для другой стороны договор не является обязательным. То есть вторая сторона может отказаться от этого договора. Карраган, как, например, залог. Смотри, я забираю у тебя деньги в долг. Говорю: брат, дай мне денег в долг. Сколько надо? $100. Хорошо, я дам тебе $100, но оставь мне что-то в залог. Мало ли уедешь, мало ли что-то с тобой случится и тому подобное, чтобы у меня была гарантия, что ты деньги мне вернешь. Вот это ясно или нет? Это как называется? Залог. И ты оставляешь мне что-то в залог. Допустим, то же самое звуковое устройство какое-либо или записывающее устройство. Этот договор наш относительно залога является обязательным для обоих сторон или только для одной стороны? Является обязательным только для одной стороны. Для того, кто дал в залог. Он не может от этого отказаться и сказать: нет, я передумал, отдай мне обратно мое звуковое устройство. Если ты скажешь так, то я потребую от тебя обратно долг. Скажу: да, отдай мне долг, тогда обратно мне мои $100 отдай, тогда я отдам тебе что? Тогда я отдам тебе твое устройство. Ясно или нет? Поэтому для того, кто оставил в залог, этот договор является обязательным. А тот, кому оставили в залог, он является обязательным или нет? Является необязательным. То есть я могу тебе обратно устройство отдать и сказать: ладно, забери обратно свое устройство, проблем нет. Я и так тебя потерплю или подожду. Можно так сказать? Можно так сказать. Видишь, говорит: карраган лазимун фи хакки рахин, то есть раган, договор залога, является обязательным только для того, кто оставляет этот залог. Джаизун фи хакки муртахин, а тот, кому оставляет залог, для него этот вид сделки является каким? Необязательным, не принуждает его ни к чему, но он может его расторгнуть. Что значит расторгнуть? Имеется в виду, может он забрать обратно деньги раньше срока или нет? Нет, имеется в виду, может отдать залог. Сказать: ладно, не нужен залог, забери его обратно. В этом случае или в этом смысле. Кали ибн Кудама, сказал ибн Кудама: фаля язбуту фи хияр. Вот в этом третьем виде договоров, в котором хоть цель от них и имущественная, но он не является, этот договор, обязательным для обоих сторон. В этом случае хияруль маджлис не является имеющимся, не является установленным. Лянналь муртахин ястахни биль джаваз фи хакки ан субут хиярин ахар. Потому что, говорит муртахин, то есть тот, кому оставили в залог, не нуждается в этом договоре, то есть не нуждается в этом хияре. Правильно или нет? То есть, смотри, ты принял у меня, или точнее, ты отдал мне что-то в залог. Мы продолжаем что делать? Оставаться в одном маджлисе. Нуждаюсь я
в своем праве на расторжение сделки или нет? Я не нуждаюсь, я и так могу ее расторгнуть. Находимся мы в маджлисе или разошлись мы после нашего маджлиса, в любом случае я могу обратно отдать тебе твой залог. Говорит, видишь, у него есть, говорит, хаярун ахар. У него есть право на расторжение сделки в любой момент. Поэтому ему не нуждается здесь установление именно хаяруль маджлис. Варрахин ястахни бисубут аль-хаяри ла иля ан якбида. Говорит, а тот, который оставляет залог, тоже имеет право что? Забрать свой залог, который он оставил, с условием, что если он отдаст деньги. Понятно или нет? Так кто-то может сказать, разве он не имеет права на хаяруль маджлис, пока они не разошлись? Имеет право в том смысле, что обратно отдает. Что обратно отдает свой долг, который он взял. То есть эти $100 обратно отдает тому, кто их ему дал, и забирает свой залог. То есть изначально они не заключают эту сделку. То есть суть не в хаяруль маджлис, а в чем? В другом, том, что эта сделка вообще не заключена изначально. Говорит, «Ваказалика бамин валь-кафиль ла хияра лахума». А также аббамин, а также аль-кафиль. Бамин это кто такой? Бамин тот, который обеспечивает право какое-то. То есть один другому дает долг. Приходит третий. То есть первый, второму говорит, я дам тебе в долг, но с условием, что ты приведешь мне какого-то бамина. То есть лицо, как поручитель, да, по-русски будет как поручитель. Лицо, которое несет ответственность. Если ты не отдашь мне долг, то отдаст мне в долг за тебя он. Или кафиль. Кафиль это кто такой? То есть ответственное лицо, которое отвечает, что если ты потеряешь или куда-то уйдешь с моими деньгами, что он приведет тебя и заставит тебя отдать мне мои деньги и тому подобное. Ла хияра лахума. Говорит, в этом случае тоже нет понятия маджлис аль-хияр, аль-хияруль маджлис. Ляннухума дахала мутатауайни радияйни билгабн. Потому что, говорит, они зашли в эту сделку мутатауайн по своему выбору. То есть никто их не заставлял. И они довольны билгабн. Довольны чем? Обманом. В каком смысле довольны обманом? То есть в том смысле, что если этот человек действительно потеряется или не отдаст долг, ты сам согласился и сам был доволен, что ты отдашь деньги за него. Тебя к этому никто не заставлял. Вакадалик аль-мукатаб. И то же самое, кто? Мукатаб. То есть тот, который подписывает договор с хозяином. То есть раб, который подписывает договор с хозяином, что он заплатит ему определенную сумму, то есть раб хозяину, и хозяин его за это отпустит на свободу. Во всех этих договорах хаяруль маджлис нет. Почему? Потому что договора эти являются обязательными только с одной стороны. Относительно раба, который заключает договор с господином. Для кого является договор этот обязательным, а для кого не является обязательным? Обязательным является для господина. Так, если он согласился на этот договор, то он не имеет права от него отказаться. А раб, в свою очередь, может отказаться. То есть, хорошо, мы отвергаем, или мы аннулируем этот договор, и я продолжаю оставаться твоим рабом. Понятно или нет? Видишь, в этом случае хаяруль маджлис уже не присутствует. И аль-кисмур рабя, и четвертый вид договоров, акдун джаизун минат тарафейн. Такой договор, который не является обязательным ни для одной из сторон. Ни для покупателя, ни для продавца в любом случае. Кашарика, валь-мудараба, валь-вакаля, валь-вадиа. Как, например, шарика, то есть сотоварищество. Давай, брат, скинемся деньгами и будем вместе работать. Вместе будем зарабатывать деньги. Мудараба. Мудараба это что такое? То есть, когда я говорю, я даю тебе деньги, ты работаешь, а прибыль пополам. То есть у тебя денег нет, у меня есть деньги. У тебя есть время работать, у меня нет времени работать. Давай я тебе дам свои деньги, а ты отдашь мне время, в процессе которого ты будешь работать на моих деньгах. И затем поделим прибыль пополам. Валь-вакаля, вакаля, то есть, когда один другому поручает что-либо. Валь-вадиа, или у кого-то что-то оставляет на хранение. То есть, я оставляю тебе эту вещь на хранение, сохрани ее, пожалуйста. То есть, первый может ее забрать обратно, сказать, ладно, все, больше не надо ничего хранить. Может, и второй тоже может обратно вернуть и сказать, все, брат, больше я хранить этого твоего товара не могу. Так, можешь также отказаться в любой момент, но с условием, если это не приносит вреда одной из сторон. Если вред приносит одной из сторон, то в этом случае уже что? В этом случае другая сторона не может отказаться. То есть, допустим, если человек оставил на хранение, допустим, кусок мяса в холодильнике на хранение в магазине. Попросил, сказал, у меня вот холодильник сломался, допустим, можно я оставлю у тебя кусок мяса на хранение? В этом случае тот, у кого оставили на хранение, не может в любой момент отказаться. Почему? Потому что если он откажется, это приведет к тому, что мясо испортится. Понятно или нет? Человек говорит, все, забирай свое мясо. Говорит, брат, мне некуда его девать, подержи еще несколько дней. То есть на хранение у тебя. В этом случае человек может отказаться только если нет вреда второй стороне. А вообще оба имеют право в своей основе отказаться. Поэтому это называется как видами договоров, которые не являются обязательным ни для одной из сторон. Говорит, фаади ла язбату фиа хияр. В этом тоже хияр, то есть понятие права на расторжение, не присутствует. Истигнаби джавазиа. Почему не присутствует? Потому что от него нет смысла. Потому что и так от этого договора можно отказаться в любой момент обоим сторонам. Потому что он не является обязательным для одной из сторон. Видишь, человек может расторгнуть их
в основе, потому что эти договора не являются обязательными для чего? Для выполнения постоянного. Так что ты не имеешь права от них отказаться. Знаешь, сколько получилось видов договоров? Видов договоров получилось 4. Из них понятие хияруль маджлис присутствует только в каком? Только в одном. В том, что мы назвали первым, когда договор является обязательным для обоих сторон и цель его какой-то имущественный заработок. Если же договор является обязательным для обоих сторон, но цель его не имущественный заработок, или договор является обязательным только для одной из сторон, или договор является необязательным для обоих сторон, то в 3 последних случаях хияруль маджлис такого понятия не присутствует. Это усвоили или нет? Это, иншаллах, понятно. Далее приходит у нас вопрос хияру шарт, что такое хияру шарт, и вопросы, которые с этим связаны. Иншаллах, оставим это на следующий урок. Субханак Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфируллаха ва атубу илейх.